Ну что, всем здрасте, вот такая вот погода. Иркутская область. Снег, снег, снег. Вообще красота. Как-то так. Так, ну что, едем дальше. Надо сегодня будет добежать до Красноярска. Ух ты, блин, прям обочину цепанул. Тут уже улетел. Впереди у нас Красноярск. До Красноярска 774 километра. Побегу. Такие дела. Да, легковыми обгонять меня еще вообще не вариант. Пыль идет снежная. Ни хрена ничего не видит за мной. Я сейчас пробую его поворотник включить. Пойдет, не пойдет. Очканет, наверное. Не пошел. Давай, братан, давай, газуй. Блин. Давай, давай, приторможу. Пошел, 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 пошел. Обороты, блин. Nissan Bluebird. Как-то так. Молодец. Все, ладненько, едем. Не спеша, аккуратно. Дорога не особо идеальная, так что такие дела, едем. Короче, погода веселая. Боковой ветер, переметаюсь на трассу, там полоса вообще не чищена. Офигенно. Офигенно, офигенно, офигенно. Ну что, едем, не сдаемся, ехать-то надо. Что-то фур я не вижу. Либо они все стоят на стоянке, либо где-то прилипли. Ну, встречные не едут. Дорога вообще. Ну, да погода вообще жесть. Прям снег херачит. Опа. Гайцы стоят. А чё мне рация молчит? Что-то там фуры стоят. Что-то за фигня какая-то. Что-то остатки какие-то от машины. Сиденья. Ё-моё. Похоже, что-то плохо. Кипиш был конкретно. Блять, она не едет, ни хера, он тормозит. Так, ладно, пока отключал, ушел. В лобовую у него прицеп стащило. Все теперь, блядь, скользко. Теперь я не думаю, как его прицеп вытаскивать с обочины. Туда на обочину ушел. Вообще скользко, ничего не чищено. Вообще жесть. Ну ладно, поехали потихоньку. Ну что-то сегодня вообще прет прям на переезд. Второй переезд уже попадаем на второй. Опять колейка собралась. На первом отстояли. На втором. Снег херачит вообще. Даже лобовой не чищет. Почищешь лобовое, налипать начнет. Да. Февраль месяц. Не отступает. Пока не отступает. Не хочет. В общем, на камеру не видно, но он так хорошо сыпет, в принципе. Нормально навалило. Как так, ладно, ждем переезд, открывает и валим. Фартовый. Прям перед носом. Ждем опять паровоз. Прям перед носом. Бам, закрылся. Уроды. Ладно. Курим бамбук, ждем, когда он там проедет. Блять, заметает все конкретно. А я буду смотреть за Camry 3.5. Видел? Да, я жую холст, но все насрать, не знаю чем. Последствия этой дороги, а. Ушел. Прицеп вертолетом закрыл. Нахуй, ё-моё. Куда там уже двое ковыряются. Охереть. Блять, машина вообще в говнище. Кабина. Офигеть. Вот они последствия аварии. Там, и темп нахрен весь. Короче, там в мясо все машина. Вот так вот.
аккуратнее надо, аккуратнее. Такие моменты. Похоже, это автолидер, потому что вот Скания стоит оцепленный, его без этого, без прицепа, видимо, стоит, ждет, когда вытащит, отцепить прицеп. Так, ладно, катимся потихоньку, потихоньку. Фига себе, припарковался. Глубокая яма оказалась. Кто это, Мазай? Да, прижался так, блядь. Офигеть. Фига уж он еще. Ух ты, ёпты. Ну да, глубоко застрял. Заехал на обочину, встал. Вот так вот, да, вроде снег. А нихера обманчиво, блин. Сейчас он металлолом с металлом стоит груженный. Кто его вытащит? Мне кажется, сейчас и дорога-то скользкая. Наверное, сейчас тяжко будет вытаскивать его оттуда. Да. Нормально так. Ладно. Нижний Ингаш прошли. Едем дальше. Канск впереди, Канск. Ну что, товарищи, Красноярск, новый рабочий день. Минус 15. Снег. Все остальное. Ох. Что-то я уже задолбался. Да не, нормально. Единственное, обламывает, что на Воронеж еду, а не Москву. Вот этот, блин, самый такой не очень хороший момент. Не хочу. Не хочу. Ой, блин. Да и что-то какое-то сегодня опять у меня утро вялое. Не знаю, чем это. Наверное, надо витаминчиков попить. По-любому. Все пройдет. Такие дела. Ладно, ползем. Ой, блин, все, весь издевался, все, ладно. Хватит зевоты в кадр. Все, едем. Красноярск, Ачинск. Ну и может быть все нормально. Новосибирск. Валим. Что-то совсем тут все плохо. Говорят, там где-то ДТП. Что-то вообще там. Даже фуры оттуда не идут. Или опять что-то хрен его знает. Сейчас доедем, посмотрим. Что-то как-то непонятно. Дорога вообще вот кошмар. Что тут происходит? Кто-нибудь может мне сказать? Нет, блин. Че молчим, блин? Бензовоз. Что-то непонятно. Просто вот бензовоз пошел. Просто по рации где-то говорят авария, а где хрен его знает. Вообще непонятно. Где это авария? Все такой занавес. И ни хрена не видно, куда ехать. Все. Вот козел, блядь. Ничего не видно. Просвет какой-то есть, асфальт. Ладно, надо ехать аккуратно, вообще не видно. Ну что, товарищи, пообедали, поехали, блин, елки, там авария какая-то, только сейчас увидел. Что случилось там? На боку машина лежит. Ну да, фура, что ли. Да. Что-то, блядь, два бензовоза стоят и еще какая-то там валяется.
да, грузовая. Бензовоз. Бензовоз. Это жесть. Ниже ТАФ, бензовоз. Улыбался. Так, пожарка стоит. Да, да, в бензовозку выкнулся. Блин, топливо. Это вообще залет конкретный такой. Блин, с топливом это, блин, ладно, все живо, все здорово, да. Все вот это вот. Как бы все нормально с людьми, все это, железяка рейсы. Но, блин, если топливо разлилось, то по понтос, мне кажется, еще на такие деньги, блин, водитель попадает. Короче, чем что решится. Но самое главное, все живы и здоровы. А это все херня. Это все решается. Страховать надо груз, и все будет нормально. Если все застраховано, и ничего не будет такого прям страшного. Так, ну что, КДМ-ка, обойдем тебя. Все, валим дальше. Ну что, добрался я до Новосибирской области. Переметает, метель. Ну, февраль месяц всегда такой. Февраль, март, когда вот начинаются ветра, переметается. Скользко, вообще капец, блин. Даже стекло не мою, потому что стекло помоешь, все. Хрен что увижу. Это снег налипнет, который заметает. Короче, вообще, блин. Чуть на газ нажимаешь, сразу этот хрень срабатывает, антипробуксовка. На панели высвечивается. Так, ну все, я доехал до Новосиба. Вот сколько у меня? 866 километров, нормально. Все, сейчас доезжаю и все, и баньки. Встану где-нибудь по дороже сети на стоянку. Как-то так. Ну все, мой рабочий день на сегодня закончен. Почти. Опа, мне звонят. Хорошо. Вообще жесть. Просто заметаю все напрочь. Вот, дороги вообще не видно. Там еще, говорят, где-то впереди авария. Сейчас проезжали, фура валялась. Газель у меня тут на аварийке едет. Ну скользко, реально, вот. Маленько. Жопа шну, блин. Такие дела. Где авария? Или опять, блядь, кто-то сзади сказал, там, впереди идущим. Короче, надо дальность убавлять, чтобы брал только вот этих вот рядом, которые со мной люди едут. Чтобы смуту не водить, блин. Еще одного шла, хотела объехать, но его, блядь, надо было и не вытаскивать. Он по обочине ехал, он пускай бы там и жил бы, блядь, чтоб умным таким не был. А он не объехать, наверное, хотел, а просто затормозить, наверное, не успел перед колечки. Потащила, чтобы я ебану, наверное, направо взял. Что-то, не, вон они впереди. Что-то там такое. КДМ-ка. Ну да, вон они на аварийке стоят. Бля, еще легковые носятся, блин, не понимаю, башкой, что, блин, скользко. Куда носятся, да. Новосибирскую область все заметает. Опа. Так, аварийку включаем. Блядь, пацаны, тормозите заранее. Потому что скользко. Новосиб, парни, до полной. Что-то случилось там. Авария там. Там небольшая. А вот про него говорили, улетел. Вытаскивает его. Что-то так шел хорошо, блин. На Кемерово идете, там тоже грузовая завалилась, там обочинка занята маленько, через пару километров. Так, ладненько, там гайцы уже работают, все нормально.
приехали. Скользко, скользко, вообще не хочет ехать. Что-то, тоже что-то. Что там, серьезно, что ли, так все? Ну ты-то чё, блядь, ёлки-палки, газуй давай, газель. Ну легковые с друг другом не разъехались. И легковые, и, блядь, чего там? Зерновоз. Вот легковая у отбойника. Скользко, скользко. Вот он, смотр разбитый. Вот он. Цепанул. Оторвал отбойник. Короче, ладно, все, едем. Здравствуйте, товарищи. Ой, блин. Мороз. Все замерзло. Подтаивает окна. 25. Новосибирск. Вы что? Причем вчера вечером уже в 11 часов заехал на стоянку. И пацаны местные говорят, вот, говорит, буквально днем было 0+1. И к вечеру за 20 перевалило. Погода такая вот штука. Непредсказуемая. Все. Еду по Новосибирской объездной. Как-то так. Сегодня у нас цель. Не у нас. Почему у нас? Почему все блоги говорят, вот мы приехали, мы доехали, мы туда, мы сюда. Я. В чем мы-то? Вы зрители, вы смотрите, а я еду. Я даже здесь один еду. Ну все, вот мы приехали на выгрузку, мы поехали, пообедаем. В чем мы, блин? Я, блин. Ладно, все, едем. Впереди у нас Омск, ОМСК. И все такое. Не знаю, может быть сегодня до Кургана доеду. Нет, так фиг с ним. Как такие дела. Ну все, едем. Тут, блин, на этой дороге через каждый, блин, километр, полтора-два знаки. Осторожно, лоси, осторожно, лоси. Ну я сколько здесь езжу лет, да, я ни разу не видел здесь лоси. Лося. Чтобы бегали или где-то даже на обочине были. Но если знаки стоят, значит все-таки они есть здесь. На дорогу выходят. Такие дела. Ой, что ты весь издевался. Вроде поспал нормально. По тахографу посмотрел. Полноценных 8 часов. Нормально для сна. Как в армии, да, если в армии. В армии, блин, 9 часов. Ну и ладно. Как будто я встал по боевой тревоге. Боевая тревога в 5 утра. Это подъем, боевая тревога. Форма одежды номер 2, 3, 0 там. Какой объявит. Все, едем. Брать Омск, Новосибирск. Кто с Новосиба? Если есть такие, вот вам такой клаксон. Да, погода 21 градус, теплеет. Все, перекусил я Барабинске. Маленькая отошла, не замерзайка, почти стекло. Ладно, все. Теперь поехали бороться со сном. Потому что сейчас начнет рубить. Так, ладно. Все. Обеденный перерыв закончился, едем дальше работать. Барабинск, привет. Так, ну что, всем доброе. Вот такое вот у меня доброе утро, заснеженное опять. Все, впереди Ишим, я в Тюменской области. Едем. 20 градусов. Такие дела.
через пару дней, 23 февраля, день мужчин, да, так сказать. А у нас праздники всегда проходят только в дороге. Дороги в дороге, еще раз дороги. Такая вот, блядь, профессия дальнобойная, что ты, блин, и Новый год, и день рождения, и такие вот праздники ты можешь справлять в дороге. Вот так вот. Куда ты? Фокус, во. Даже такие дела. И кто там из блогеров говорит, идите работать в дальнобой, это нормальная профессия. Всякие там, блин, питерские блогеры. Так, сначала надо людям подумать, стоит, не стоит, посмотреть ролики, блин, и сделать выводы потом. Нужна ли эта профессия или нет. Не, ну кто если там конкретно фанатеет, блин, по форум, еще что-то, то да. А если кто думает, либо туда... Сейчас меня будет пропускать. Еду, пускай обходят. Все, парни, пошел, спасибо. Сейчас мы их обойдем. Да пускай думают, нужна ли такая профессия. Ладно, поехали. Пока. Ну что, товарищи, всем привет. Так вот сходу бах, и я уже на Урале. Да, вчера ничего не снимал, ехал так, туру гонял. Все, Урал впереди, да вот уже Урал, вот впереди Евгений. Ну все, прохожу Урал, Уфа, Самара. Завтра 23 февраля, всех мужиков с наступающим. Ну а мы 23 февраля, как обычно. О, брат, ты мне здесь вообще вот на Урале здесь такой ездой мне как бы нахуй не нужен. Давай-ка обойдем под сплошняк. А сплошняк, а что делать-то? Потому что он сейчас даст просраться. По прямой-то нифига не едет. А там так вообще сдохнет. Ладно, все, как обычно, 23 февраля в дороге. Погнали. Ну что, спускаемся с Уреньги. Уреньга, Златоуст. Полет идет нормальный. 24 градуса. Свежо. Такие дела. Опа, аварийка. Опа. Опа. Так, отходим, пока это на подъем идут, надо ее обойти. Коллега поломался, дав. Еще это у него там случилось. Блин, хреново прям на спуске так встал. Ладно, идем на спуск. Впереди у нас еще Бакал, Усть-Катав. Что у нас еще? Сим. И все. И Аша. И потом Республика Башкортостан. Поехали. Не, ну красиво, да, все равно. Но скоро это все таять начнет. Таять, грязь, кафе Уреньга. Когда-то была она такая кафе. Сейчас пит-стоп построили, а раньше было кафе Уреньга, потом она сгорела. А это так и осталось. Ну все. А может сейчас и параться даже вроде реклама идет. Они так ее и называют кафе Уреньга. Да, раньше пит-стоп было, а сейчас, наверное, параться, да, рекламу так и гоняют до сих пор. Кафе Уреньга. Да ладно. Песок. Где-то там в сугробах стоит, блин. Доберись сначала до него, до этого песка, а потом уже посыпь. Вот, стоят эти бочки. Еще одна такая же. Только в России могут. Че, в лес бы еще туда утащили бы, в самую глубь леса, и там бы еще. И стрелку поставили, плакат со стрелкой. Песок, туда идите. И доберись до него сначала.
Нормально, нормально. Ладно, катимся. Чуть Новосибирский не особо хочет катиться. Сейчас впереди подъем будет, а он все медленней, медленней. Брат, давай поехали, брат. Отпусти ты свою Вольву, отпусти, блин. Брат, поехали. Ладно, сейчас будем обходить. Ну все, путь катав. Местами скользко, местами нормально. Минус 25, полицию, туман такой легкий. Короче, как-то так. Идем. Полет идет нормально. Ну да, вот. Что-то так. Непонятно дорога. Где-то и прошлифовывают, он, пацаны идут на подъем. Но мы вроде нормально идем. Ничего. Проблем нету. Как-то так. Идем на спуск. Сейчас заезжаю на Башнефть. Заправляюсь немножко. Едем дальше. КамАЗ еще тормозит. Поехал быстрее, что ли. Ладно. Едем потихонечку. Такая фигня тоже бывает. Деловые линии размечились. ДТП жесткое было. Осколки. Ну да, посыпано, видимо, здесь лед ночью был конкретный такой. Было скользко. Ну что, продолжаем движуху. Республика Татарстан. Потом сейчас Оренбургская область начнется. Но благо переметов тут нету, свободно все. Плюс не свободно, а это... Асфальт сухой, переметов нету. Мороз, минус 19. Все ништяк, все хорошо. Позвонил на выгрузку в Воронеж. Сказали: нет, друг, завтра 23 мы не работаем, давай-ка 24-го. Я говорю: замечательно. Да ничего страшного. Спросил у нее: запускайте на территорию? Да, говорит, приедете, запустите. Я говорю: ну вообще хорошо. Вообще суперски. Такие дела. Так что сегодня особо не напрягаюсь, еду не спеша. Особо не газую. Все равно еще завтра весь день у меня. А за завтра спокойно докачусь до Воронежа. Сейчас до Самары добегу, там может день в Сызрани, спать лягу. Куда жопу оторвать. Еще завтра весь день впереди. Как-то так. Все, конец связи. Ну что, все, я подъезжаю к Сызрани. Погода так 20 держится. Единственное, ветер боковой стал, переметая дорогу. Вот это да. Это, конечно, минус. А так еще пока катимся нормально. Целая вереница за нами собралась. Потихоньку ползем. Ладно, я в Сызрани. Что-то я подустал сегодня. Надо, короче, спать ложиться.